Сильный насморк и кашель? Мы поможем вам справиться с болезнью. Симптомы ОРВИ и ангины могут появиться в самый неподходящий момент, но мы всегда рядом, чтобы помочь. Наши процедурные кабинеты открыты круглосуточно. Капельницы, внутривенные и внутримышечные инъекции доступны в любое время. Под одной крышей все, что нужно. Лаборатория, аптека, перевязочная и стоматологическая помощь. Бесплатная консультация дежурного стоматолога. Наш подарок вам. Нажмите на кнопку, чтобы узнать, где нас найти. Мы здесь для вашего здоровья 24 часа в сутки, 7 дней в неделю.